Всем доброе утро, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание» на кофейной гуще. Мои дорогие, вам заранее спасибо за всю вашу поддержку, спасибо вам за просмотр, за комментарии, и всем огромное спасибо тем, кто поддерживает меня, кто участвует в развитии канала. Спасибо вам за эту красоту. Мне на самом деле всех очень хочется поблагодарить лично, поименно, но, честно говоря, я не знаю, насколько это этично называть имена, те, кто присылает, например, донаты и так далее. Поэтому я все еще в замешательстве, можно ли разглашать ваши имена и как вас благодарить, например, под каждым видео. Но знайте, что в любом случае я каждому посылаю лучики добра, света и любви. Спасибо вам огромное за мою поддержку, за поддержку меня. Сегодня давайте разберем: стучит, гремит, на пороге стоит, что дверь открывает, кто на порог вступает в вашу жизнь, о самых скорых встречах, событиях, ситуациях, которые произойдут в вашей жизни. Так. Здесь ситуация, вот как подсудимый судья, вспомнить какие-то ошибки эмоциональные. Здесь ситуация. Кого-то могут осудить, и это эмоциональный вопрос, за прошлые какие-то прегрешения, ошибки. Ситуация идет в светлую сторону, выравнивается. Однако сам вот этот вот момент получить как будто бы по заслугам и припомнить все, вспомнить все прошлое между вами и каким-то человеком. Так, по событиям прошлого. У вас, во-первых, в какое-то закатное время, или когда уже видна желтизна, золото заката или солнца, происходит дорога, потом отдых по четверочке, опять дорога. Куда-то вы ходили, это достаточно долгий путь, или какой-то, знаете, путь по длинной улице, или видите из окна тянущуюся линию горизонта. Затем отдых, четверка, и опять дорога, и опять тянущаяся линия горизонта в прошлом. Так, гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает. У вас затяжной процесс опять борьбы за что-то и получения награды. Затянулся момент, боролись за что-то, вот острые какие-то слова или писали что-то, и получение награды сейчас происходит. Какой-то персонаж не принимает объективные доводы. Вот человек отбрасывает какие-то разумные аргументы. Человек упрямый, не хочет принимать что-то объективное или разумное, объясненное или доказанное, какую-то аксиому, что ли, или объективную вещь. Так, смотрите, человек с осторожностью делает выбор. Если вам предстоит выбор, то вы его сделаете, вот 100 раз подумав, 100 раз отмерив, в прошлую сторону смотрите. Очень много времени занимает обсуждение или раздумья, какую сторону лучше принять, или что выбрать из двух. Развилку сводите к одному. Опыт прошлого имеет максимальное значение. На чем-то вы основываетесь и делаете выбор. Очень осторожно, очень разумно, подходя к этому выбору, затягивая время, например, на размышления. Так, у вас дом здесь слегка перевернут. Опять кого-то отчитывают. Знаете что? Вот смотрите, человек на коленях стоит. Может получиться какое-то недоразумение или спор из-за члена семьи или из-за родственника. Недопонимание. Вот смотрите еще раз. Опыт прошлого ваш, курочку держите из прошлого, сейчас будет применен в будущее. Основываясь на каких-то действиях из прошлого, которые вы уже совершали, или на каком-то накопленном опыте, вы сделаете шаг в будущем. Так, какой-то специалист, наверху колечко. Специалист, который выступает посредником, или специалист при вашем подписании какого-то договора или соглашения в будущем. Человек рисовался. Так, вы в доме демонстрируете свою работу, якорь показываете. 2 людей, фокус. 2 людей смотрят на эту работу. Здесь что-то красивое должно быть. У вас из головы бабочка вырисовалась. Вы что-то красивое или выполненную работу по дому или в доме, что-то творческое показываете, демонстрируете 2 людям. 1 и 2. Смотрят на вас.
Так, вот смотрите, у вас затянувшиеся дела из прошлого, у вас цепочка на ноге, к ноге тянется. Какие-то дела незавершенные, которые могут портить настроение. Здесь также они могут не давать двигаться дальше. Корабль, и вы все еще смотрите назад. Здесь какие-то, знаете, административные дела могут быть. Вот человек в шляпе административный прорисовался, которые тянут в прошлое, никак не дают развиваться или никак не дают, например, уехать по кораблю, опять же. Так. Человек, который тянет вас, приглашение получаете, птица, вы соглашаетесь на некое приглашение вот туда, куда вас тянут или зовут, или приглашают, вы соглашаетесь пойти в ближайшем будущем. Так, а здесь, смотрите, втроем радость, наоборот, от завершенного какого-то дела или проекта. Здесь однозначно что-то успешное. В доме торжество может происходить, или в каком-то заведении можете вот праздничный обед, например, сделать из-за успешно завершенного чего-то, 9 между вами. Так, еще один дом, на доме глаз. У вас в доме будет какая-то проверка или ситуация, когда на дом смотрят или в доме смотрят что-то, проверяют что-то. Глаз над домом. Так, наверху, смотрите, работа и итог. Успехи, рост, отдых, какие-то трудности или вопросы очередные. Вот сейчас вы увидите, чего вы заслужили. Вот за каждый как будто бы пункт, например, сколько вы, может быть, это рабочая схема, сколько вы брали больничных или отдыхали, вот результат. Или какие успехи у вас были по этой 5, сейчас будет рост или поощрение вас в каком-то развитии, в росте. Узнаете, вот за все совершенные дела, как будто бы узнаете, что по заслугам получено. Может быть, какие-то бонусы на работе. Я, честно говоря, рабочей схемы здесь не вижу. Или вот Ягорь порисовался, возможно, рабочие декорации здесь. Вы выстроили себе маленькую пирамидку, но она какая-то шаткая. У вас, может быть, знаете, стабильность на какое-то время порушена. Вот шаткое ваше положение. Не совсем уверенно стоите на ногах. Вот на одной ноге, как циркач, стоите. Пытаетесь балансироваться. Человек в данном случае абсолютно четко стоит на ногах. Вас из этой стадии может вести несколько периодов времени или несколько дней, 1, 2, 3, 4, до следующей стадии, где у вас в руках 5, на пути какие-то решения, информация, которая вам на руку играет. Здесь, смотрите, я пишу качество характера человека. Человек, который основывается исключительно на каком-то хозяйственном расчете или на экономическом расчете. Человек-реалист. Есть доверие к этому человеку, ключ прорисовался. Доверие людей к этому человеку. Вот есть какая-то предсказуемость хорошая, дающая окружающим уверенность в этом человеке. Вот несколько дней или несколько периодов времени отделяют это состояние шаткое слегка до вот этого. Так, вы на какой-то момент можете набрести на трудности или затруднения некоторые. Вот из 4, из комфорта на гору небольшую. У вас будет необходимость разобраться с какими-то затруднениями. Так, смотрите, то, что вы начали со вторым человеком, буква А, будет доведено до конца успешного 5 и 9. Начатое даст результат успешный со вторым человеком. Здесь успех скорее спонсирован в кавычках вот одним из людей, 5 в одном человеке и вот 5 общая, соответственно. У вас глаза постепенно открываются, затянулся момент. Медленно, постепенно у вас открываются глаза на что-то. Постепенное прозрение происходит. Так, какой-то человек, от которого вы пытаетесь далеко держаться или держитесь на расстоянии, что-то колющее на этого человека направили. И знаете что? Абсолютно справедливо. Вот этому человеку вы как будто бы не доверяете. Или справедливая неприязнь к кому-то. У вас головы слегка в гуще прорисовались, может быть, из-за разговоров или из-за наговоров в вашу сторону.
или из-за слов. То есть все, что касается ума, разума, слов, общения, все в том роде. Вот недоверие к человеку или неприязнь к человеку из-за сказанных слов. Так, давайте смотреть по блюдечку. Кремень стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает. События, которые входят в вашу жизнь уже сейчас. Так. У вас будет ситуация, когда необходимо будет себя сдерживать. Вот сдерживать каких-то действий изо всех сил. Ситуация, когда необходимо не сорваться куда-то. У вас еще и вверх пошло. Вот действие и, например, поездка куда-то. Себя необходимо сдержать. Вот сзади вас что-то или кто-то сдерживает со спины. В правой части резко подскочили. Сидели, четверка комфорт, и резко подскочили. Вот работа и шлейф аж остается, следы. У вас происходят какие-то незамедлительные действия, или ситуация требует какого-то конкретного, быстрого действия от вас. Смотрите, если были какие-то неприятности, то они в никуда уходят. То есть неприятности или затруднения, которые без последствий оказываются в улучшении, идут шестерка и развеиваются, нейтрализуется что-то. Вы оказываетесь либо на площади какой-то, либо большое скопление людей. Вот видите спины у одного из рядов людей. Вот люди в ряду идут или стоят, движение совершают, нет, идут все-таки. Вы либо в многолюдном пространстве находитесь, и люди идут, вы спины видите, либо какая-то целая масса людей, целый ряд, далее следующий ряд, и вы смотрите в спины. Человек зажимает что-то. Смотрите, человек может владеть каким-то имуществом. В самом центре голова человека зажимает что-то. Этот человек может быть богат, но знаете, этот человек одинок. Перед вами человек, который владеет большим количеством имущества или просто богат. Накопление есть, зарабатывает неплохо, но этот человек одинок. Такой персонаж перед вами. Мои дорогие, вот такая интересная сегодняшняя чашечка получилась. Я всем желаю, пусть весь негатив озвученный останется только внутри этой кофейной гущи. В вашей жизни сегодня и всегда проиграется только позитив, только свет, только любовь, только счастье, только здоровье, только благополучие. Всем еще раз спасибо за поддержку, за этот свет, за мое поднятое настроение. Всем до встречи, мои дорогие, и всем пока-пока.